Да, один, еще один, один, еще один, сам один, сам бля без ансамбля, понимаешь? Угу. Вот. Вы, вы, вы что, парни, дальнобой, или вы как-то, или у вас свидание. Что-то я не понял. Мы дальнобой и... и свидание. Дальнобой и свидание, да? Ты смотри, какие затейники, а? Тут пока разгружаемся, что время резать. По да. тюрьмам, по железным дорогам, да? Где мщать? И по чьим-то жопам. Курьерский, да, и по чьим-то жопам. Нехорошо, нехорошо. Пропаганда ЛГБТ у нас в стране не приветствуется, не приветствуется. Смотрите, парни, смотрите. Это меня по всей строгости. По всей стругости. Ломай меня, да? Могу, могу. Могу. Куда ты делся? Я хотел тебя по всей строгости. Любишь, когда с тобой построже, да? Эх, дебилы. О, я вас знаю. Вы блогер. Я вас тоже знаю. Удивительно. Вы, кстати, отличный блогер и хороший тролль. Да. Особенно с этими, знаете, как... Я помню вас, э, вы представляетесь как... Подождите, подождите. Я расту, я, а, а... я расту, расту. О, Ог... нет, вы уже давно выросли, по сравнению со мной вы там, знаете, уже. Не-не-не, я не в том смысле. Шварценеггер, расту. по сомнению с моим ма... <laughs> младенцем. Я не в том смысле расту. Я э, начинал с заместителя Белгородского городского военкома, а сейчас ага. я уже гауляйтер прям крубили, все-таки. Да, да, да. <laughs> Понял, понял. <р>..., да, сейчас я немного... Я вас, кстати, смотрел, вы много хор, хорошей, и улыбки мне хорошего настроения на такой ноте весело, саркастич, саркастической, саркастичной, мизантропной, к этим вот, вот этим мерзостям. Mm. А, а, отнош... И вы как-то не перегибаете палку, знаете, как вот бывают некоторые... Чуть-чуть чересчур много. А у вас, как, вот, знаете, как у хорошего режиссера так все поставлено, ну, как, как чуть ли не идеальный фильм. Ну, спасибо, конечно. Знаете, это похоже на кукушка хвалят петуха за то, что хвалят. Нет, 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 нет. Нет, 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 Вот реально, я не люблю вот этим вот, вот таким вот заниматься. Как вот свое искреннее, как мне казалось, когда я смотрел. Сейчас, кстати,. Я честно скажу, может, год вас не видел. Ну, не попадается. Очевидно, ну, да. вы были подписаны на наш флагман, на наш главный канал, а он под санкциями. Ага. Он под санкциями. Вот. Потому что он мне вылазил раз на раз на раз, а потом конч. Кстати, Сергей Иванович мне сейчас тоже редко вылазит. Но у него у тоже новый, дайте... у него тоже новый канал, да. <связь> ну, поищите, поищите. У меня новый Игорь канал. Игорь Владимирович мне тоже редко вылазит, наверное, с подсанцами. У Игоря Владимировича, по-моему, нет. У Игоря Владимировича, по-моему, как бы все сохранено. Ну, я, возможно, ошибаюсь. А у меня Басенко. Был бас-офф, а теперь Басенко. А ну-ка, сейчас я перепишусь на новый ваш. Запишите. Вы мой знаете? Нет? Я вам сразу рулет... Сейчас рулетка 003 свой скину. Сейчас я напишу вам. Рулетка ноль. 0... ты, тут это мне и запомнить несложно будет. Ну так вот. Кстати, уведете он сразу в первых линиях, даже похожего ничего нету. Ни клипа, ни канала. Це случайно у мене так вийшло. Так, друзі, підпишіться, зайдіть, будь ласка, на пана. А, на стрим, да, я ми его... прямо ми е тері з вами. Порозбігалась пісня була, а коли я вмикаю пісню, чогось глядачі роз... розбігаються кудись. Mm. Ну, то буває. Ну, що ти поробиш? Я зараз пишу вам. Mm -hmm. Не добачаю ж нічого. Ось так. Psst. Понял. Кстати, еще мне раньше выкидывало этого мужчину, который звонил телефоном по э, россиянам и говорил, вот, собери, вот, там, там... Вольнов, Вольнов, русских... Да, вот, вот, вот. Заберите кости, развалилось. Не, ну я им говорю, что фамилия... буквально на днях попался мне очень интересный экземпляр, агент, агент КРОТ. Я ему сказал, что он захотел служить не в армии, не в окопе, а где-нибудь поближе к, так сказать, военкомату, к разведке, к штабу. Я сказал, пожалуйста, назвал ему адрес Белгородского городского военкомата. Настоящий, uh -huh. Богом, настоящий адрес. Настоящий телефон дал. Сказал, что я согласовал все со своим начальником, генералом Шухевичем Романом Иосифовичем. А когда приедет, пускай ищет меня, Бондаренко Степан Андреевича. Угу. Mm. не сработало mm. не сработало кстати у меня вы зна... я вам скажу коротко вот сейчас вот я ватники и пуховики ищу по интернету и некоторые эти особо умные даже адрес говорят и вот кстати удивитесь может в, Лат... в Латвии очень много два ватника даже вот так вот вот я здесь живу у вас же литовская вот... погоня это, это да, я в Литве и наловил. И в Литве, и в Эстонии, и в Латвии, и даже в Корее. В Южной Корее, не в ю... Северный Там нет интернета. Нет, да. там, там вообще там болото болотное. И в Южной Корее славят, президент говорит, наш этот ВВ, президент вселенной, все хорошо у нас. А как вас зовут? Эдвардас. Эдвард Edward просто. Эдвард. Ну, а так ми... в Литве Эдвардас, да. Меня зовут не Степан Андреевич, как вы разумеете, мы назовут Сергей. А, ну, проти... Сергей. Теплые слова, бачу в чатах вам пишут дуже теплые слова. И, Спасибо. И, сподіваюсь, зайдут, подпишутся. Уже посылание на ваш канал, ключики залишили. Дай, ага. Боже, дай Боже вам зростання и наснаги в и... и дякую народу Литвы честно у меня ну достаточно Немало підписників из Литвы и uh -huh. их поддержка и народу Литвы поддержка Она вона дуже відчутна честно дуже дуже вот самой Литвы uh -huh. я знаю да само Литвы и обратите внимание если особенно Вильнюс нет Вильнюс... Так, так я не могу так я не могу сказать От а вам... нет ну, но ну, я так не могу дифференциацию диференци... диференци... такую провести, я не могу. А понимаете, когда в студии вводишь ну, страны и можно города просто вывести, ну просто города вывести. Кстати, подписчикам вот Вильнюса, они в Вильнюсе вот меня смотрят больше, чем весь мир. Один город Вильнюс смотрит, чем весь мир, вся Украина, Россия, Америка и так далее. Ну хотя у меня вообще там две с половиной тысячи только вот сейчас ну, вот он это только только созданный канал совсем недавно это хороший рост и, там, ну помаленьку да там по, по 40 иногда по 50 в день но ну, так помаленьку и растем растем и учусь у ваших грандиозных блогеров припоминать я дуже я дуже срам я злой вы, <laughs> да. Не, не, учусь, это вот серьезно от души, потому что э, и у Джевелины, и у других блогеров невозможно вот так вот собрать всю информацию и быстро и запомнить. Когда смотришь ваших блогеров, кон концентративно, вот так вот по концентрации, раз-раз собираешь вот но, новости, то все себя вкладываешь, а потом уже разговаривая с кацапами, им просто даєш даєш ту інформацію, яку слышишь у ваших українських блогерів. Я Чесно скажу вам, я ну майже ніколи, майже ніколи. За... Якщо по-українськи вам нормально, комфортно? Так, да, так, да, так, да, я вже краще розумію, так. У мене є підписниця, яку я дуже поважаю, можу навіть сказати, що люблю пані Даля. Вона теж з, угу. з вашої землі. Вона вже так пише українською, що я чесно. Короче, пишаюсь ей, потому что uh -huh. в, в, в Харкове не все так разговаривают и пишут украинского, как у нас из Литвы. Честно. Даля – это самое, самое литовское имя. Доля – это как бы, как бы. Доля, доля, 34. доля, Да, вот, очень похоже, кстати, да. Так, и так. очень, очень у нас президентша Даля была. Да, да, Гербов... ну, вот, гербовская это, да, да, да. да, да. да. Моя далі. <с mesmo> Мовчу. Может, теща далі. Може, пише? а я на я його спрошу. Добре, добре. Добре, радий був вас бачити. Наснаги вам у вашій роботі заходьте на наш непоранений на сьогодні канал, він може змінитись. Якщо у вас є телеграм, підпишіться в телеграм, бо там всі, ну, зараз я вам скину, до речі, якщо цікаво, скину телегу. Телеграм канал. Ага, зараз ще раз фоткаю, потому що з VPN сижу. Добре, добре, По... добре. Я зараз вам скину телеграм канал, бо як зносять канали, то єдина можливість вберегти, е, вберегти роботу це телеграм. Угу. Ну, зараз, подождіть. Там всі зміни. Щікаю. Чик... Всі зміни, всі зміни каналів, нові канали, і там все. Все буває. Ну, все, там, там небагато інформації, пікати воно не буде постійно, але е, е, лише тоді, коли важливі зміни. Дякую вам, пані пане Едвард. Пане Едвардес. Едвард. Едвард да, все, до побачення вам. До побачення. Гарного вечора. І вам також. Дякую вам. Дякую, це приємно. Оце приємно.